Что? Так. Сняли? Как называется? Сняли? Как называется? Вы, говорю, сняли? Да. А как называется прибор? Надо заниматься своими справами нормально. А это вы должны заниматься своими Нормальными справами? Это какими? Не таким заниматься, как вы занимаетесь. А ну каким? Ну вот таким. Кому повезло? Да. Мне? Попов. Это мне общаться, на аварию надо. А то что было бы? Что было бы?